Всем здравствуйте. 11 декабря. Сколько там? 13.35. с мы делаем уроки. Ого, да Дима, скажи всем привет. Всем привет. Света у нас нету. Угу. Где-то полтора часа назад выключили. По графику до вечера его не будет. До 7 вечера. А уроки надо делать. Потому что Дима уже третий день их не делает. В понедельник делал. Сегодня четверг. Дим, ты написал, надо быстрее, потому что я включила лампу, но лампа на пауэрбанке. И я не знаю, сколько она продержится так. Нам бы желательно не разряжать полностью пауэрбанк, потому что один на Wi-Fi, а второй на зарядку телефона. Телефона у нас четыре. Еще плюс мой старый. Дома. Ну, що то Дима, ти довго пишеш? Так, давай ще там вівторок математика. Сторинка 73 і номер 431. Тут приклади. Шість шість прикладів. Написав. Ну, пиши, приклади 431. Шума, стоит. Да прикладывай три четыреста тридцать один или ты не записываешь? Ну давай записывай сорок семь плюс сорок пять. а сколько будет четыре плюс четыре? Восемь А четыре в один супчик и четыре в другой, да? Я не знаю, о чем ты говоришь. Четыре. В один стопчик записывать, а четыре в другие. А, ты имеешь в виду, сколько прикладей? всего да. Их шесть. Три а. и три. Ну, записывай. Сорок семь плюс сорок пять. семь плюс пять. Мне кажется, в этом телефоне э, звук лучше. То, что цвета ярче, это я заметила. Э, вроде бы фотографии четкие, хорошие. Но и звук, мне кажется, лучше. И сам телефон лучше. Да, же только начала им пользоваться. Сколько тут прошло? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Одна неделя прошла. Это им пользуешься? Угу. Ну, то, что я уже видео могу собрать длительностью в 10 минут, это меня радует. А то на том телефоне памяти было очень мало, и видео даже бывало 5 минут не собиралось. А если там 7 минут, то вообще трудно. В последнее время я не могла длинные видео снимать. Мне приходилось их разбивать на несколько частей, чтобы собрать. Дима, ну давай, пиши. Ага. Коля. Я снимаю видео. Иди, мы делаем а Нет, нельзя. Мы спец... Лисов? Нет, не включили. Это лампа. Лампа. Коля, не мешай Диме делать уроки. Сокси. Коля, иди М -м -м. в зал и поиграй. Сокси. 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 Пять. Ну, давай, Дим. Сейчас. Восемь, девять, десять, три, пять, пять, пять. Один, два. Как с... ты считаешь? Дим? Два. Ну, зачем 47 плюс 5? 47 плюс 45. Так, переправляй давай. 45. На, вот тебе приклады, вот пиши. плюс 45.

Потому что оно как бледно-розовым. И чтобы увидеть, сколько там уже длится время, надо так всматриваться. Я пять знаю. минут. Нет. Но это может зависеть от темы, которая в телефоне. Ну, ну, пять, тридцать два уже. Так, быстро текут время. Дим, ну давай, считай. Сорок семь плюс сорок пять. Сколько будет? Четыре плюс четыре, пять, шесть, семь, восемь, восемьдесят, а семь плюс пять, семь плюс пять. Ну положи, если не хочешь восемь, девять, десять, пять, два два. <соединяющие> Не, неправильно. <соединяющие> 7 плюс 5. 5. 5 плюс 5 будет 10. 10 плюс 2, 12. Там 80, нет. Там 80, а там 12. А, нет, один. Ну, там же Семь плюс пять. Конечно. Я уже еще не так. Пять плюс семь. Двенадцать. Ну ты уже посчитал. Нет, двенадцать. Ну я же сказала восемьдесят плюс двенадцать. Сколько? Пять плюс пять. 80 плюс 10, сколько? Можно, Можно быстрее считать, Дима. 1, 6 плюс 6, 12, 12. То есть 7 плюс 7, 5. 3. А я уже сказала, сколько будет 7 плюс 5. Я тебе говорю, 80 плюс 10, сколько? 80 плюс 10? Да. 90. И плюс 2. 92. Ну и записывай. Дим, быстрее считай, пожалуйста. Ты видишь, сегодня Коля нам мешает. А тебе надо много уроков сделать. Ну, далее. Сорок семь минус сорок пять. Тут на додавание, а тут на віднимание. Семь. Давай быстрее. 45? Да, 47 минус 45. Дима, да. слушай, дивися, до Дорівнює. До Сейчас, дорівнює. 40, минус 40, 40, 40, 4, 0. 7, минус 5, 2. Вид поведь. 2. Записывай. Можно, Дима, побыстрее как-то это все делать. Потому что свет отключится, мы будем потом в темноте, потом тебе не видно так будет быстро, ничего. Писать. Уже 48. Сколько времени? Я Давай, 56, 50. плюс 25. Тихо, Дима. Дим, я все дела оставила, чтобы с тобой сделать уроки. Давай, не засиживайся, хорошо? Дима, да, пятьдесят шесть плюс двадцать пять, записывай. Внизу записывай, в первом столбчике. Пятьдесят шесть, ось, в 431 четыреста тридцать один номер. Пятьдесят шесть плюс двадцать пять. Двадцать пять? Так, двадцать пять. Горивнее. Шестьдесят. Почему шестьдесят? Семьдесят. Семьдесят. Пять плюс два будет семь. А шесть плюс пять. 5... Шесть плюс пять. Шесть плюс семь двенадцать. А шесть плюс пять. Одиннадцать. Ну. Сімдесят плюс одинадцять. Скільки буде? Семьдесят восемьдесят восемьдесят один записый п'ятьдесять шесть мінус пять у другому стовпчику. Один, два, три пять, п'ятдесят 56 минус двадцать пять. И... Дима, старайся красиво писать. У тебя так, такой почерк некрасивый, Так что непонятно. Потому что эта новая паста, она как ливлёт. Ну Так вам же сказали, что только такие покупать. Разриться можно на этих ручках. Пишет один день, и я... все. Да? Ага. Ну, не один день, но очень быстро заканчивается паста. Я ручка, если пишу, то мне может на месяц, на два ее хватить. Ну смотря как писать, как часто писать. Плюс двадцать пять. Ой, минус. Пятьдесят шесть минус двадцать пять. А плюс. Дима. Очень круто. Ты Дим, же подкинул. знаешь, оно отключится. Да, ты мне вышел быкин. Наверное. Да. Показывала, что вот такие вот ручки. Ручка по шестерой. Угу. Уже как, второй набор. Третий вот этот. Да. Вот. И плюс еще ручки отдельно покупались. А здесь в комплекте. Ну да. Ручка, стирачка и 10 стержней. 44 гривны в, в Авроре. Давай, пиши, Дима, до ривня. 56 минус 25 до ривня. Считай. Сейчас. 5 минус 2. Сколько будет? Сейчас. 30. 6 минус 1. 31. Записывай. Вот что тут. Далее. 84 минус. Ну? Написал? 84, минус. Открываем дужки. Ты можешь и сам переписать. Ты же вот, видишь, ты смотришь книжку. А можно быстрее написать эти бурные и другие, а потом мама. Зачем? Потом просто написать это и все. Что? Ладно, Дима, не, не хочу так. Открываем дужки. 33 плюс 28. Закрываем дужки. Открываем дужку. 33. 28. Плюс двадцать восемь. Закрываем душку. Что? Тридцать три плюс двадцать восемь. В душках. Не надо закрывать. Надо. Открыли, закрыли. Доріжні. Спочатку яку дію виконуємо. В душках. Давай, додавай. давай. Три плюс два. Пятьдесят. Пятьдесят шесть. Почему? Шутка. А три плюс восемь. Пятьдесят пять. Дима, ты что-то не то считаешь. Три плюс восемь. Сколько ты будет? Ну, восемь плюс три. Восемь. 9, 10, 11, 8 плюс 3 буде 11. Начав, а там буде 5. Ну, что в дужках ти говорила? Ну так? я ж і говорю, це в дужках ми считаем. Ну скільки будет 33 плюс 28? 50! Неправильно. А, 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 Неправильно. А а, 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 у мене здесь... Як ти считаєш? У мене... У мене... Тридцать три плюс двадцать вісім, Дима. Перепута. Ну считаем, Дима. 30... Ну три 30... плюс два 5. А три плюс вісім 9... десять еще плюс один. 11. П'ятдесят плюс одиннадцать. Скільки буде? П'ятдесят плюс десять. Скики? Шестьдесят один. І 1, да. 61. Не записування, ответ. нельзя. Нельзя записывать. нельзя. Другу дію виконуємо. 84 мінус 61. Мінус 61. Зараз. 84 мінус 61. 8 мінус 6. 8 мінус 6. Скільки буде? Два Чотири мінус один. Далі. Ну, записуй. записывай двадцать. Угу. Так а може відключиться отключится само. Уже пятнадцать минут прошло. Пятнадцать. Угу. Дальше тут дужків немає без дужок. М -м -м.

Минус тридцать три. Мне эти двойки уже снятся. Такие двойки, ты сегодня двенадцать получила. Какие? Ну, за тест, я заслуживаю свой. Хотя было две помолвки. четверка написала, высоты. Что? Что Хитиса написала? Высокий ревень. Все хорошо. А. Дима, ты записываешь? А, я... 84 минус 33 плюс 28. Так, тут у нас что? По порядку выполняем дии, да? Да. Угу. Восемь минус три. Сколько будет? Восемь минус три? Так. Семь шесть пять. Четыре минус три. Что? Четыре минус три. Один. Пять. 2. 5 плюс два пять плюс два пять ну, плюс два давай. Ну пять плюс два. Сколько будет шесть семь? Один плюс восемь девять. <связать> Давай. Наступный 432. Там задача. Читай. Четыр... Для поры... Вот Для поры... Для, для... для приготовления будет... Див Диф купили батон за 15 гривен. Масло за 28 гривен. Где такое масло продолжите? За двадцать гривен. <связать> масло за 28 гривен и сыр за совесе гривен.

можно и так, и можно что в воде Давай, пиши, задача. 432. Задача. Пять поздно закончилось. Быстро садится за Съела, что я... Ну, давай другую ручку. Они одинаковые, мы их путаем. Это не другая. А что делать? Что ты делаешь? Дима. Задача. Куда ты пишешь? Тут приклады у тебя. Зачем ты между ними пишешь задачи? А у меня должно под Дим. Под девяткой. Дима! Под девяткой. Внизу надо. Писать. Что неправильно? Ты помылка. пишешь между прикладами? Какая помылка? Помылка. Ну, конечно, помылка. Я... Ты слишком много отступил. Надо сразу писать, а ты о, не там, где надо пишешь. Ну ладно, пиши уже так. Задача. Зада... Задача. 432. А еще. Саташа. Задача... Какая? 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 задача? Четыреста тридцать два. Четыреста тридцать Четыре. 100. Дим, ну быстрее, пожалуйста. Ну, 4, 3, 2, 432, 432. Всё, давай, записывай. Ну, ну записывай. Хорошо, Ди. Дима. Дим, ты делаешь уроки? Да, я хочу сначала фокус показать. Ну, Уроки, вы мне, ты по мне сейчас сидишь. Да ты что? Ну, записывай, пальша Дима. Дима, записывай. Так, я сам, я пошла. Эээ! -э -э! Ну, а что я тут пришла, сижу? Посиди, я там Ну, пальша Ну, ты все пожмакал, Дим. Ну, ты что не смотришь? Ну, пятнадцать плюс двадцать восемь плюс сорок восемь. До ревня. Сколько? Пидручник, Дэвис. А пидручник у меня разгорелся. Пятнадцать плюс двадцать восемь плюс сорок восемь. До ревня. Дима, что с тобой? Дай мне. Один плюс два. Один плюс два. Дима, не балуйся. Дима, тебе уроков много делать. Дима! Время идет, Дим, там разряжается павербанк. Света не будет до семи вечера, ты меня слышишь? Да. Потом вообще будет темно, ты не напишешь. Пока день пиши. Да. День? Так да, темно будет, я же для тебя включила, потому что, что? что света нету. Дима. Да. Ну быстрее, пожалуйста, я тебе говорю. Вот в черновику я записала пятнадцать плюс двадцать восемь плюс сорок Давай считать. Один плюс два. Сколько будет? Один плюс два пять плюс восемь. Пять плюс восемь. Восемь плюс пять. Восемь плюс пять это шесть семь восемь. Двадцать сорок два пятнадцать плюс двадцать восемь. Довольно сорок два, сорок два плюс сорок восемь. Четыре плюс четыре, пять, шесть, семь, восемь, восемь, два плюс восемь, два плюс восемь. Десять. Восемьдесят плюс десять. Дима, не надо так не делать. Надо. Что, угу. Не надо. Записывай. девяносто? Угу. Гривень. Гривень. В дужечках. Открываем так Гри. дужку. Не. Гривень. Мы не полностью записываем. Я понимаю, но это сокращенно, Дима. Гирини маленькими буквами в дужках. 90 гривень. Відповідь. Далі. Відповідь далі. Внизу. Велика буква В. Ві. Відповідь. Відповідь. Ді. Відповідь две крапочки. Девяносто гривень коштує вся покупка. Все, а гривень ти не написал. Ну, Діма гривень, гри гривень. Гри -гри Гри... Що ти пишеш? Ні, гве, а гри. Ні. Гривень. гривень. Гривень Гривень. Ні, маленькі. <соединяющие> гривень. Мягкий знак. Мягкий знак в конце. Не я, а м'який знак. Я... Не гривень, а... а? Вей... Давай. Мехи Все, знак. сейчас отключится. Дим, давай. Мягкий знак и крапочка. Всем спасибо за просмотр. И всем пока-пока.